Ну что, друзья, мастера всегда показывают на своих объектах, что у них только порядок, все качественно выполнено, что они такие идеальные, никаких косяков нету. Я вам покажу правду. Вот, испытывали новых мастеров. Такое бывает на этапах расширения. Вот уголочек у нас прилегает к стене. Говорю, ребят, нужно 90 градусов на этом этапе получить. Начальника будет 90 градусов, вы смотрите сюда. И ёб твою мать! Дать бы этим нехорошим людям по рукам. Что это такое? Что это такое? Стена 2,5 метра, у нас разлет 3,5 сантиметра. Что скажете? Что мне с ними делать?